все больше и больше является фактором стабильности и развития страны в 2016 году фестиваль семьи проходит под лозунгом счастливая сеть участников а также на празднике семьи присутствуют вынужденно перемещенные лица председатель областного совета каждый плывет по реке жизни на своем корабле, но всегда помнит о своем береге. Его берег – это его семья, его детки, его жена, его родители. И где бы он ни был, он всегда к этому стремится. У нас в христианских наших канонах это самая главная, наверное, причина, из-за которой мы боремся, живем, верим. Я хочу сказать низкий уклон присутствующим здесь женам и детям наших воинов АТО, которые выполняют свой долг там далеко, защищая нас. Я знаю, что у каждого из них возле сердца лежит фотография, где там самые дорогие. И это придает сил в той борьбе, которую они делают ради нас. С праздником вас! Всего-всего-всего самого наилучшего. Низкий уклон.

Дети, нести свою семью за руки. Маму, папу, бабушку.

быстрого окончания военных действий. Я сегодня уже говорил, что здесь стояли дети и жены наших защитников, которые воюют и защищают нас. И хочется, чтобы они быстрее вернулись домой живыми, здоровыми и продолжали вот так же радоваться вместе с нами, нашим детям, женам, родителям. Счастливая семья – это когда полное понимание, когда солнце светит, мирное небо, и когда в семьях нет никаких трудностей, ни материальных, ни моральных, вообще никаких, тогда это гармония. Вот когда гармония в семье, тогда это счастье. Да, у нас романтические отношения теперь. Мы теперь встречаемся. Как будто бы нет у нас пятеро детей. Вот встретились и начали встречаться. на